вечера, значит, пора придумать что-нибудь еще интересненькое, новенькое. И захотелось придумать страйкбольную мину, чтобы можно было ее захватывать, туда-сюда таскать, и чтобы она не разбивалась. Начнем от функционала, подумаем, что нам нужно, и потихоньку будем накидывать. Сначала простые вещи, потом посложнее, а потом окончательный вариант с носимостью, с аккумулятором и так далее.